Ты на миссии? Угу. Здоров. Здорово. Дальнейшее действие. Здорово. Интересно. Стоп. Нас, походу, закрыли. И что мы должны тут делать? я не знаю, что тут ловить можно. Да, камеры стоят. И здесь одна. Уру. Бумага. Судя по всему, у нас будет яйца баку. У -у -у -у. А, горчичка, братан, семки есть. Два фломастера. Лавки еще висят, может тоже пригодятся. Ложки, ножницы и маркер. У меня никаких идей по поводу того, как все это можно использовать. Опа, – Зараз, похоже, буде какая-то полезная ситуація. Ваша місія прожити у цій кімнаті 48 годин без сну. Mm -hmm. Якщо mm -hmm. хтось за вас засне, програють обидва. Ви можете замовити все, що вам знадобиться, щоб боротися із сном. Окрім кави і енергетичних напоїв. Доведіть, що місія прожити без сну 48 годин для вас можлива. Я так розумію, у нас вибора вже особи не. Якщо ви готові, можете розпочати перший яєчний батл. Яєчний батл. Пісок номер два, список номер один. Uh, yes. Пісок номер два А, Прозвучало Список номер на виграв. збор. Футбол, да, це типу, фізична нагрузка, но можеш А семечки сидишь, и узнаешь пока не закончишь, не остановишься. Это ж такое дело. Биль, никогда я булавкой не колол, чтобы заснуть? Я по поводу булавок что-то не в восторге. Э! Э! Это что, издевательство? Ребята, это же колыбельное. Так все где-то сутки нам не спать надо. Но это же жульничество. Вырубай! Так, так, так. -так. Это бесполезно настал тот час проверять эти методы борьбы со сном. Ну, не ну, знаю, давай семечек погрызем. Ты как сюда попал вообще? Диджеем хочу стать. У меня проблема. Я в клубе максимум до трех, и меня все тупо рубит. Я просто просыпаюсь, все постоянно встаю, там, в час. Надо долго на работах не задерживаюсь этого. Надо друг другу помогать. Но съемки, конечно, пока они есть, они немного отвлекли. Перейдем к футболу. 1-0. Футбол футбола. Бутерброд. Блин, реально очень хочу пить после футбола. На камеру залезь, скажи. Господин ведущий, пожалуйста, воды. Мы хотим пить. О, давай мне там где побольше водички. Держи. Опа. Сегодня вы приняли сильно дичь отлично вообще. Сейчас 9, 5 до 12 годы. Ну, я это понимаю, часика пол у нас есть, а потом начнет действие. Надо что-то быстрее делать, у нас мало времени. Давай это, яйца батл. Ой, ой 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 Второе, первое. Выдержал первый. Горчица, видеоигра, кислородная Голодовка. Видеоигра, это, по-моему, самое то, как раз убивать время, чтобы не уснуть. Может это и есть игра? Ага, тут, походу, сенсорная реакция на человека. Игра! Оп-оп. Это меня видно. Смотри, я прокачиваю. А вот я. Партия до 11. Опа! Смена подачи. Я не видел, что ты отбил. Хорошо вообще в жизни играешь? Да. да. Я тоже. Неплохо. Это я. Давай опять. Спать вообще не хочу уже. О, ох, ох. Ну, это самый эффективный способ. Может, горчица раздублит. Чувак, это жестко. Маме скажу, что там не горчица. Ты начнешь печень, печень садишь. За маму. За папу давай. Смотри, что ты ел? За папу, смотри. А -а -а -а. Пожалуй, хватит. Вкусовые рецепторы задействованы, мозг активен. Как говорят, мужчины не плачут. Мы еще держимся. Кто тут у нас бодрый? Молоко с пряниками. Ты типа в школу вернулись? Она тепленькая. Молоко и пряники, как перед сном. Мы вышли ты завдания. Отлично. І підвищуємо температуру у камері. Щоб молочко не остило. До перемоги вам потрібно протриматися ще годин. Ми повинні придержатися. Чувак, нам нужен третій яйце батон. У тебе перший список. Оп! Блин, другий день не моя. Список номер два. Відео з інтернету, гірчичники і малювання. Ти бачив дабстеп кота? Дабстеп кот! Садись. Можно забить время и чем-то подобным тоже заняться. Ножнички, бумага есть. Можно сделать отечки, усы. В часика два мы с тобой смогли убить. Серега! Серега! Серега, ты что спишь? Чувак! Э, мы не могли проиграть, ребята! Воу! Виталий, чувак, мы победили! Или нет? Да? Да, да! Мы победили, чувак! Вставай! Вставай! у у Домой, спатоньки! Вы били, ну! Чувак! Э -э -э -э. Чувак!